Только аккуратно, не обливайся. Доброе утро, друзья. Доброе. Тут с утра я уже хозяюшка. Хочу сделать булочки с яблочной начинкой. Да, доченька? Да. Да, Зай, говори. Да, у папы голова болит, он лежит. Бу-бу. У нас сегодня ночь была просто на любителя, поэтому папа у нас... Зай. И Заяч, да, и Ляля у нас болеет, Афинушка болеет, и папа, и мама. Но мама решила украсить немножко этот климат больничного наш булочками с яблоками. Ну, посмотрим, как они у меня получатся или нет. Что там? Что там? Холодильник? Пойдем на экскурсию, да? Ну, правильно, и самая любимая экскурсия. Открываем холодильник и смотрим. Вот я разрезала вот так тесто, как солнышко, да, как его еще сказать, ромашку. И вот сюда на середину буду выкладывать начинку и закрывать потом вот так. Как-то так они закрываются. Вот так. Сейчас, доченька, дам водичку. Сейчас. Аккуратно, дочь. Сейчас я подниму. Подожди. Подожди. У мамы тут тоже процесс начался. Подожди. Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. Что за песня, Афина? Ой, ой. Что там, песня про акулу? Ей. Да. Акула-ля. Акула Ляля? Акула-ля. Ну, давайте как-то. Теперь самое сложное все это на бумагу высадить. Мама. Да, дочь, сейчас, подожди. Да. Да, зайчка, сейчас моя мамика, сейчас. Так, что там, упало что-то? Ой, друзья, что-то я не так сделала. Мне, наверное, надо было не так тонко его раскатывать и не такое горячее выкладывать, не знаю. Ну, посмотрим. С Богом, как говорится. Ну вот, сейчас муж будет пробовать. На, если. Трава увидел. Я говорю, как я буду резать, если я снимаю. Алло? Не, коп все пустить.
Говорю, как хочешь, так и режь. А ну. Угу. Ничего так смотрится. Но я в обед попробую. Афинаки, иди покушаешь, иди попробуй. Угу. Я докимаса. Говорю, пробуй. Сегодня у нас такой, знаете, постоянный фон сзади. Это мелкая, но она не высыпается. Из-за кашля. Так, мы едем сейчас с мужем, отгоняем на сервис машину его мамы. Погодка у нас супер. Соседские куры у меня во дворе расклевывают мои клумбы. Я очень злая. Сейчас приду, буду их по жопе им, которая в перьях, давать. Все, поехали. У нас тут поливается. Афинаки, иди сюда. Нельзя. Отойди, отойди. В общем, сейчас я здесь, не знаю, насколько мне дочь это позволит. Вот это то, что я накидала, буду более или менее ровно укладывать, может, и вот сюда. Потому что куры прям пешком заходят и делают мне черти что тут, гребут везде. Чего? Открыть ее песочек? Yes. Давай, откроем нашу песочницу. Уже 100 лет ее не открывали. Что-то хотела сказать, я уже и забыла. У нас был перерыв на дневной сон. Это я до этого приготовила перцы. Нарезала лук, морковку, фарш в холодильнике. Сейчас буду готовить фаршированные перчики. Доченька вот здесь играет. Там все твои куклы спят, да? Состояние здоровья по-прежнему. Небольшая температурка. Но я после сна еще не мерила, мы только спустились. Но по ощущениям есть температура. Зеваю. Спать хочется. Я бы еще поспала. Но. В новой кастрюльке. Кастрюлька отличная. Прям. Да, дочь. Это для Ляли готовлю? Для Афинушки, да? Для папы? А мама может с вами покушать? Спасибо. Вот, договорились. Мама, Ляля, мама, Ляля, Ляля, мама, на. Все? Минута славы закончилась? Как тетя делает? Да, как тетя стоит? Вот так тетя стоит. Становись, как тетя стоит. Ой. Вот. Ну ты ж стояла только минуту назад. Давай. Вот так, молодец. Мы вышли погулять, а тут такое на небе. Сейчас покажу. Вот оно. Смотрите, какая луна. Да елки-палки. Ай. Нет, не с этой точки. Доброе утро, друзья, доброе утро. Извините, я еще не умывавшийся. Но думаю, сейчас пойду умоюсь и выйду в эфир.
но все, кто-то меня не отпускает, и я уже себе сделала кофе, сижу, пью потихоньку. Доченька, сядь, пожалуйста. Тут у нас игрище разворачивается. Ай, сопливое царство, так сказать, вас приветствует. Что-то у меня повылазило. Не туда, куда надо. Конечно, обидненько. Не хочется болеть. У нас еще ветер сегодня поднялся. Но хочется выйти прогуляться, хотя бы, может, во дворе потусить. Потому что совсем скучно в доме. Уже игры надоели, уже телевизор, ой, пардон, надоел. Может быть, выйдем с коляской, просто погуляем, покатаемся на коляске. Свежим воздухом подышим, сопли свои проветрим. Ну, я-то нормально, у меня вчера под вечер так ухудшилось, прям состояние, думаю, блин, все, вторая волна. Но я выпила таблетки, двойную дозу, вроде нормально сегодня. А у дочери вот это место. Аза, что? Ой, как ты стучишь, Афина, вот как ты стучишь, наверное, никто не стучит. Это еще уметь так надо. Да, и повсюду какие-то все тоже болеющие. Не пойму, что. Не тушись, не тушись. Экран. Сегодня хочу сделать кое-что испечь, но он вытащила масло, вон оно лежит. Это я кашу с бананом мелко делала. 1+, она кашу с бананом поела. Уже давно не ела. Я кашицу делаю с бананом, с маслом сливочным и мед. Поела. Вот, хочу испечь сегодня. Но посмотрим на наше состояние, настроение. Сливовый пирог. Что-то мне так захотелось, тем более сливы. Что-то их не очень едим, но в пироге я очень хочу попробовать. Прям мне слюна течет. Ну что, девчата, докажем свою креативность, свою силу. Первый раз вообще это все делаю. Давайте. Одной страшно, с вами уже полегче будет. Хорошо, ручки массаж. Не надо, а то там эти колючки, дочь. Ну все, вроде бы я ее зачистила. Надо будет ее просто от этой пыли избавить. Еще посмотреть, что как. Я ее на улице оставлю, пусть обдувается. Вот. Это вообще не сложно, очень классно. Я первый раз это делала. Так, теперь бы находить время. И у нас очень много мебели для второй жизни. Мы любители притащить что-нибудь откуда-нибудь. Да, я вас слушаю, дамочка. Вашему ребенку не холодно? Нет. Ляле не холодно? Ну, укутай ее полотенчиком. Ясно. Мать еще та. Что ты ведешь сюда? Ты поцелуй хотела? Поцелуй. Да? Да? Поцелуй, поцелуй. Я тут развернула кулинарную деятельность. В общем, хочу сделать сливовый пирог. Посмотрим, удастся мне или нет. Если он выйдет нормальным, то оставлю рецепт. Сейчас у меня здесь 100 грамм сливочного масла мягкого, грамм 80 или 70 сахара. Там, что оставалось в пакете, высыпала. Вообще, по рецепту она говорит 100-150, но я не буду такой сладкий, не хочу.
10 грамм разрыхлителя и 10 грамм этого ванильного порошочка. Сейчас это я все взбиваю, потом буду добавлять яйца. Так, ну я вот взбила до такой массы. Совсем чуть-чуть его надо было просто перемешать. И сюда она говорит, нужно сейчас вбить 2 яйца. А там уже по консистенции посмотрим. Должно получаться как жидкая сметанка. Сейчас 2 я вбиваю. Ой! А остальные уже по надобности. Так, что я делаю еще? Я добавляю постепенно, буду вводить муку сюда 150 грамм. Что? Носик течет. Сейчас перерыв. Продолжаем. Так. Получилось. Так, сейчас я немножко здесь разберу, потому что мне не нравится. Все навалено, не могу это. Выкладываю на дно бумагу для выпекания и обрезаю ее по краям. Доченька, выпей воды. Выпей водичку, зай. Так. Вот такой получается. Это, кстати, моя новая форма. Я ее еще ни разу не использовала. Я вот это попробовала. Обалдеть. Ну, сливочное масло, сахар, ванилин. Конечно, будет вкусно. Я сейчас слюной зайдусь. Еще я затеяла суп. Там тыква, горох, чечевица красная, овощи. В общем, рукодельница сегодня. Больничный на пользу идет. Но хотя какое-то у меня настроение немного нервное. Конечно, не в тему, когда готовите. Немножко нервы есть, но надеюсь, что получится все. Что он у меня вообще тоненький, друзья мои. Я, наверное... Ой, не знаю, почему он у меня такой тонкий. Положим сверху сливочки. И она говорит посыпать сахаром. Сливы сверху. Я посыплю коричневым сахаром. Так, все, пошла я облизывать. Тесто вот так я оставляю на минут 15, пока перемою посуду. Стекут сливы, потому что они сочные, их в дуршлаг поставила. Вот, пока так. И потом уже будем украшать, посыпать сахарком и ставить в духовку. Духовка на 180 градусов. На, я уточню время, по-моему, 20-25 минут время выпекания. Так, ну что, выкладываем сливки.
ножки. Так. Они у меня еще очень мягкие. Что-то, мне кажется, у меня не получится. Посмотрим. Благодарю тебя, конечно, за музыкальное оформление. Сейчас, зайчика, сейчас немножко терпения. Маме чуть-чуть осталось. У вас так же? Мама. Нет, вы извините, но я буду вот так. Ну, как-то так это все у меня получается. На 25-35 минут засекаем. Так. Ну что? Вроде бы нормально. Вроде бы уже. Еще давайте минут 5-10 и будем выключать. Пусть остывает, потом посмотрим, что я сотворила. Ну, он такой. И у этой девушки, женщины, которая я брала, да, заимствовала рецепт, она сказала, что он не поднимается, то есть он такой низкий получается. Ну, посмотрим, насколько он низкий у меня. И еще она сверху посыпает сахарной пудрой. Но у меня сахарной пудры нет, поэтому я ничем не посыпала. И время у меня вышло где-то 35-40 минут. Ну, вот такой он. Смотрите, вот такой вообще маленький, на толщину пальца. Сейчас посмотрим, как он муж будет пробовать. Вот, в разрезе. Вот такой. Муж говорит, а что это тебе со сливами вздумалось? Или захотелось? Нет причины, просто захотелось. У нас срочный выход. Едем к врачу с дочей. Кашель не останавливается. Я вообще не знаю, как ночь пройдет. И что-то мне прям не очень спокойно. В общем, пойдем к врачу на осмотр. Mini puni mini. Mini, Teo, Mickey, uno Mickey. E a próxima o Goofy. O Pluto e Mickey. Não. Του δίνουν babysitter σε παιδάκια. Ναι. Κατάλαβα. Выбрались немного из дома. Το πλάνο που είναι μαμά. Μαμά πήγε σαν να κάνεις ωραία πλάνο. Έπρεπε κάτι. Και η κυρία το κουβαλούσε. Ποιο παπάκι? Ποιο папаки, вино. Доброе утро, друзья. Лечу просто на крыльях к стоматологу, потом в супермаркет.
Друзья, мы уже дома. Покажу вам небольшой экспресс такой, распаковку. Взяла себе вот такую бутылочку для воды. В Лиделе. Давно хотела что-нибудь такое, чтобы я пила воду. Я вообще воду очень мало пью, очень мало. Так, взяла вот такой набор. Это пакеты, сумки для стирки. Очень удобная штука. Штуки. Тут их 3. Вот такая большая. И 2 маленькие, да? Поменьше или они одинаковые. Ну, короче, 3 штуки. Я ими пользуюсь с огромным удовольствием. Они мне всегда нужны. Взяла пупочки. Это в Лиделе. Все мы брали. У меня, может быть, эта сторона как-нибудь двигаться или не двигаться. Вообще, это у меня еще наркоз. Значит, пупочки взяла. Где кака? Упал унитаз, да? Упал. Взяла ягоды. Так, взяла вот такую еще кофту для дома. Сейчас, детскую, мелкой. Дома в садик тоже можно. На какой размер? 98-104. Так, взяли хлебушек. Берем вот такой. По ценам я вам не скажу. Кулураки, на свои кулураки. Ну, с Ализой сделаем. Взяла синенькие кабачки, яблоки, грибы, помидор, огурец. Зеленое яблоко у нас кушает папа, я не люблю их, они слишком жесткие. Сейчас отнесу все, пока руки не оторвались. Ой. Что еще у нас здесь? Носочки дочи, 23-26 размер. Обычный, да, зайчик? Ну бери. Поломать тебе или не надо? Давай носик вытерем. Давай. Все. Так. Себе взяла вот такие носки. Расцветка, правда, более мужская, но мне расцветка понравилась. Вот такие зеленые и какие-то в ромбик. Кушай, кушай, мама не хочет, спасибо. Это мелкие носочки. И взяла себе такие 2 блузки для дома, обычные. Такая серая и молочный цвет. Все. Какая-то фигня, не знаю. И мелки, но это мелкое на лето. Рисовать на улице. Все. Это у нас из Лидела. Мы заезжали еще в Славянитис. Но там... что я там взяла, сейчас тоже покажу. Какой цвет? Вот этот? Надуваем? У меня вот эта часть не закрывается, и воздух выходит. Сейчас, дочь. Еще? Давай все сразу не будем надувать. Два я тебе сделаю, и все, хорошо, 2. Так, взяла сою, хочу попробовать. Я ее как-то ела очень-очень давно, и мне нравилось. Ну, для разнообразия пойдет. И хочется чего-то вредного. Взяла вот такую лапшу. Вот захотелось, мне не знаю почему. Попробую сегодня, наверное. Взяла сливки, которые я пробовала, мне понравились.
Взяла рис, я вот такой беру, 2 пачки, вторая, наверное, в другой сумке. Я вот такой беру, не хаки он называется, вот, который будет, знаете, потом не как вот каша, да, становиться, он как бы отдельные зернышки друг от друга. Вот такое смузи люблю брать дочке, вернее, она его любит. Вот такие этой фирмы, такого плана, разные, она кушает с удовольствием. Ля-ля. Да, это ляля. Мой соевый соус я себе беру, больше кроме меня никто не ест. Вот такой соус берет муж для пиццы, да, вот такую пасту. Надеюсь, фокус, ну, видно нормально все. Будешь кушать? И вот такая тоже для макарон. Я уже показывала как-то, он берет уже готовый соус, говорит, очень классно, я не пробовала, не знаю. Давай, открыть? Да, конечно. Только подожди ручками. Аккуратно. Угу, бери. Только не нажимай сильно. И вот такие фригонис, ну, такие как сухарики. И кунжутом посыпаны. Тоже у нас вся семья их любит, в принципе. Но муж с дочей прям в особенности. Так, это одна сумка. Сейчас сели с дочей на диван. У нас тут и ЧП было. Она закашлялась, ее стошнило. Пошли мыться, переодеваться. Ну, сейчас кое-как дала сироп в перерыве между вот этими приступами кашля. Чтобы немножко хотя бы горлышко утихомирить. И лежим на диване. Вон там у меня все, весь мой багаж. Ну, там продукты в основном остались. Так что перерыв. С дочей на балконе нашли развлечения. Ну, не нашли, оно у нас уже давно. Так, закручиваем эту качелю. И начинаем кружиться. Ой, блин. Как классно. Ох. Друзья, я совсем забыла попрощаться в этом влоге. Я не знаю, что я там наснимала опять. Влог из нескольких дней. Дни не очень легкие, так как доча у нас приболела, и поэтому постоянно мы вместе. Она в эти дни очень хочет на руки, она хочет обниматься, она хочет быть постоянно с кем-то в контакте. Вот, и поэтому... Не знаю, знаете, все было как в тумане. Что я там наснимала, ну, посмотрим. Буду садиться, сейчас ее уложу и буду монтировать. Спасибо, что заходили. Спасибо, что смотрите. Ставьте лайки, подписывайтесь. И всем, ну, что пожелать. Спокойной ночи и всем мира и добра. Пока-пока.